Кто может быть на свете ближе мамы? Кто так согреет искренним теплом? Она всегда о нас переживает, для нас открыты двери в ее дом. Давайте мы сегодня их поздравим с Днем Матери, почтим их верный труд. Где бы мы ни были, прекрасно знаем, что мамы верят в нас и непременно ждут. Мама, слов дороже нет на свете. По какой бы ты ни шел тропе, мамина любовь над нею светит, чтобы в трудный час помочь тебе. Мама озаряет сердцем нежным, дни и заботы, и дела твои. Оправдай же мамины надежды, каждодневно лишь добро твори. С кем первым мы встречаемся, придя на белый свет, так это наша мамочка, ее милее нет. Вся жизнь вокруг нее вращается, весь мир наш ею обогрет. Весь век она старается нас уберечь от бед. Она опора в доме, хлопочет каждый час, и никого нет кроме, кто так любил бы нас. Так счастья ей побольше, и жизни лет подольше, и радости ей в удел, и меньше грустных дел. С годами став взрослее, в чувствах строже, вдруг сердцем начинаешь понимать, нет человека ближе и дороже, чем женщина, которая ими мать. Она с тобой и в горе, и в разлуке, она с тобой, пускай далеко ты, и сколько же в ее таится взоре сердечной материнской теплоты. Спешите к ней сквозь годы и разлуки, чтобы ее утешить и обнять. С благоговением поцелуйте руки той женщине, которой имя мать. Мама – это значит нежность, это ласка, доброта. Мама – это безмятежность, это радость, красота. Мама – это на ночь сказки, это утренний рассвет. Мама в трудный час подскажет, это мудрость и совет. Мама – это зелень лета, это снег, осенний лист. Мама – это лучик света, мама – это значит жизнь. Мужаем мы, всему приходит час, но с юных лет и до кончины самы с биением сердца вечно бьется в нас рожденное любовью слово «мама». Оно горит, как добрая звезда, из тысяч слов особенное слово. Его не старят, не мельчат года, оно всегда и трепетно, и ново. Есть в нашем мире слово «вечное». Короткое, но самое сердечное. Оно прекрасное и доброе, оно простое и удобное. Оно душевное, любимое, ни с чем на свете не сравнимое. Мама. Ты мама, это много или мало? Ты мама, это счастье или крест? И невозможно все начать сначала. Ты молишься теперь за то, что есть. За плач ночной, за молоко, пеленки, за первый шаг, за первые слова, за всех детей, за каждого ребенка. Ты мама, и поэтому права. Ты целый мир, ты жизнь и возрождение, и ты весь свет готова бы обнять. Ты мама, мама, это наслаждение. Никто не в силах у тебя отнять.